А денек сегодня офигенский. Солнце жарит, ветер, воздух холодный. В общем, какое-то вот такое у нас лето. Ну что, добили лесенку. Вот такая вот она у нас получилась. Все аккуратненько, крепко, надежно. Тут такая вот кладовочка. Так вот она выглядит. Переходная площадка. Это вот на втором. Ну, в общем, красотень. Подробности предыдущих видео, ссылки в описании прикреплю. Но в итоге как-то вот так вот. Все закрыли, все закрасили, зашпаклевали, зашлифовали. Ну вот как-то так.